Эксперимент удался, спектакль «Тамче» произвел фурор. Зрители были в восторге, особенно юные челнинцы, которые активно подсказывали героям, что им делать. А ведь постановка была абсолютно без слов. Впрочем, и без них все было понятно. Спектакль «Тамче» — это в первую очередь знакомство. Знакомство с пантомимой, знакомство с клоунадом. Вообще в целом с уличным театром как таковым. Мы действительно очень рады, что мы к этому пришли. Можно сказать, что наш театр, он возрос, что можем такие постановки ставить у нас на сцене, потому что по республике мы, по-моему, даже первые. Режиссеры вдохновились такими великими деятелями, как Чарли Чаплин, Вячеслав Полунин, Борис Амарантов, Батис Дюбюро. Актеры предстают в черно-белом гриме, отражающем разные эмоциональные состояния. Он создан в таком стиле коллажа, то есть здесь ряд нескольких историй, которых объединяет одна форма. Музыка здесь есть и про любовь, и про дружбу, и про взаимоотношения между партнеров. «Тамче» вошел в репертуар Татарского драматического театра имени Аяза Гилязова. Посмотреть спектакль можно до конца декабря.